Привет всем, это Street Drift. И это были первые тесты Лауреля. Тесты прошли успешно, ничего не засало, тормоза есть, сцепление есть, я, блядь, его победил. Стучит что-то впереди, ну это крыло, 90%, я его сейчас приеду, сниму и еще раз проверю, оно это стучит или нет. Ну а так, конечно, я очень отвык от Лауреля. Вообще, вот он низкий, жесткий, блядь, вообще вот очень отвык. По городу тяжело передвигаться. Приехал, снял крылья. Вот, собственно, но это не крылья. Вот сейчас буду поднимать морду, разбираться, ковыряться. Капот. Как вы заметили, я поставил капот. И хочу внедрить в него вот такие спортивные замочки. Вот так. Замки капота мастерю. Сейчас я вымерю отверстия на капоте, вырежу их и уже буду прикидывать. Ко мне на помощь прибыл Алексей Андреевич. Как никогда больше всех остальных тут, кроме меня, время проводит. Алексей Андреевич, что делаешь? Ищу, что пропало почему-то. Почему на ролёшку не приходит напряжение? В блоке предов 3 плюса. И походу их там 4. Короче, 3 плюса подключенных, и один должен быть подключен, но его не подключили почему-то. Не подключил я. Ну вот. Сейчас будем пробовать. Мы кинем плюс туда и проверим. Должно все заработать. Ну а я, в свою очередь, дырявлю капот. Я вообще с первого раза попал прям в яблочко. Удивительно. Чтобы я попал в яблочко с первого раза. Короче, я сам в офиге. Ну ладно, ждем. Сейчас Алексей Андреевич тестовый провод кинет. Надеюсь, все сдюжит. Ты уже прикрутил, что ли? Ну туда нет, нихуя не прикрутил. Аккумулятор, может быть, скинем? Ну неплохая идея. Так, ну панель горит. Ну давай так. Давай, не включил. Ага. Что? Не. Хуйня какая-то. Габариты горят, панель приборов горит. Ну. Это ты туманки включил. Ага. Это не реагирует. А туманки включаются габариты. Габариты включились? Да, габариты включились. Поправочка. Алексей Андреевич там фишку выдернул. Из-за нее, видимо, свет и не работал. Тестим. Короче, ставь вот ее. Е-бой! Дальний жесть! Дворники также и выебываются. В дворнике, а ты фишку под капотом подключил? Я ее выключал. Сейчас, один момент. Не, она с этой же стороны. С этой Ну так, а я отсюда и посмотрел. ну что, вставлено? Да. Виктор решит эту проблему, я уверен. Главное, свет работает, и мы разобрались, в чем была шляпа. Че, как его присобачим? Ну, примерно вот таким же образом его сейчас присобачим на время. Ты отгонишь, ну и скажешь. Как. Ну, хорошо. Работы с капотом маленько подзатянулись. Я купил вот такие гайки, шайбы, ну и болты здесь. Вместо этих вот клепок, которые вообще кажутся мне ненадежными, лучше на болт с гайкой посадить. Они из нержавейки, ржаветь не будут, все одинаковые. Ну вот такой итог у меня получился.
С этой стороны тоже уже вырезал. Да, согласен, не эстетично. И вообще, ребята, используйте коронки для таких вещей. Не делайте, как я, болгаркой. У меня коронки нету, поэтому я режу болгаркой. Да и кому эта эстетика вообще нужна там на внутренней стенке капота? Главное, что мне надо будет еще подлезть гайки, закрутить замков. С такими дырами я смогу это сделать. Первый готов. Ох, ребятки, я уже, знаете, сколько раз пожалел, что я эти болты с гайкой не взял. Надо было на клепки садить. Садите на клепки, это гораздо проще. Пришлось мне выпилить еще вот так, чтобы подлезть, насадить маленькую шайбу, маленькую гайку на вот эту всю чачу. Приловчиться, то реально все. Зато у меня гаечки. Точно никуда капот не отлетит, если только вместе с телевизором. Принимайте работу, граждане. Ништяк. Намертво. Жестко. Используйте болгарку. Все-таки без болгарки никуда. И клепайте. А у меня будут, наверное, единственного болты с гайкой. Пожалел я их, что купил, потому что у меня очень много времени ушло на то, чтобы приучить свои руки там к такой мелкой работе. Если вы берете все-таки гайки с болтами, берите с запасом. Не берите как раз 6 там, чтобы у вас ничего не осталось, потому что сколько раз я эту шайбу ронял туда в капот, слава богу, она туда до конца не улетела, и я ее раза, наверное, 5 или 6 доставал, но с тем замком вообще все с первого раза получилось, ну, видимо, уже привык, понял, как это делать. Это уже новый день, мы едем к Виктору на А-сервис. Маленечко подсоберем еще проводку. Он еще тем более посмотрит с профессиональной стороны, как мы что подключили. Может, что переделает, может, ничего не переделает, еще не знаю. По факту уже посмотрим. Выяснилось, что у меня ступичный подшипник кончился. Из-за этого как раз у меня стук в левом переднем колесе. Но это уже после мы поменяем. Ну что, работы произведены. Виктора самого на месте не было. Сейчас он все сделал. Мне объяснил, что и как. Сейчас посмотрим. С собой взял пылесос. Сейчас поедем в гараж прибираться. Готовить его к выходу в люди. Вот он, мой боевик. Заждался. То задача была подключить дворники, чтобы они работали. Сделать питание на фары качественное, собрать всю проводку с мозгов, не так, как это мы сделали. Сейчас все будем смотреть. Тут он все подсобрал. Тут он уже притянул даже. Так, вот вижу, что-то он переделал здесь с дворниками. Так, вот смотрю, в гофру мне вот это посадил. Тут все собрал. Туда, видимо, подзалез маленько. Все огонь. По генератору он сказал, все там подключено, зарядка идет, но с самим генератором какая-то проблема. Отвезти в какую-нибудь контору, которая их ремонтирует, там уже смотреть по факту. Также он мне убрал провод, который, как вы можете помнить, вот здесь у меня болтался. Это с блока АБС, вроде как он сказал. Короче, он его тоже убрал, он нафиг не нужен. Все, едем в гараж собирать салон, прибираться. Я примчал в гараж, уже начал потихонечку раскидывать салон. Снял ковш уже. И совсем забыл показать вам крепление моего ковша. Я взял стоковые салазки со своей водительской сидушки. Варварским просто способом, путем болгарки и шуруповерта, молотка. Я их разломал, оставил только вот такие крепления. Вот эта часть у меня не снимается, я ее просто приварил и вварил вот такие болты. И с этой стороны точно так же. Тут я их просто забил сюда, соосно с этими, и также приварил. Все, они прикручиваются к стоковым
местам. Очень жестко стоит, никуда не болтается. Я решил сэкономить и сделать вот так. По посадке мне очень удобно, я не сижу высоко. Не было задачи сидеть прям в полу. Мне комфортно, мне удобно. Я довольно высокий, под 1,90 м. Когда я сижу, я вижу только это ребро на капоте. По пассажирской сидушке, ну, она стоковая пока останется. Сейчас задача у меня прибраться в салоне, собрать весь салон, поставить торпеду, все прикрутить, все отмыть, чтобы было комфортно, чистенько в салоне. Ну и разобраться с левым колесом. Я так и не могу понять, что там. Как будто что-то откручено, но все прикручено. Короче, чуть позже к этому вернусь. Не переключайтесь. Питание, которое идет на фары. Он его подцепил. Вот плюс, который идет на мозги. Вот он. Он идет у нас вот здесь по косе и идет в мозги. Так, ну все. То, что я и хотел. Вот эту чачу я просто как-нибудь запрячу там. Капец, блядь. Вот это дрочь, блядь. По-другому я ее не могу назвать. Это, блядь, дрочно. Короче, видно вам или нет, вот тут у меня шел патрубок на обдув стекла. Он упирается в блок предов, я его сейчас вытащил. Сейчас должно все залететь. Ну такая дрочь. Капец просто. Все по новой. Ну что, путем долгих страданий торпеда встала. Торпеда встала, я ее прихватил на 2 болта сверху. Хочу вам показать вот что. Вот у нас место было под подушку безопасности. И вот так встал блок предохранителей. Ему тут ничего не мешает абсолютно. Стоит он хорошо. Я его на стяжку посадил. Тут место есть, тут, короче, везде есть место. И теория та, что блок предов встает место под подушку безопасности, сделан, блядь, слава богу. Давняя моя задумка была. И все провода, которые проходят под торпедой, там они вообще далеко от торпеды идут. Торпеда не хотела вставать, просто не мог, короче, попасть там в пазы в ее. А провода вообще им ничего не мешает. Кайф, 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 кайф. Так, ну чё, очередное включение. Ко мне на помощь 2 бойца прибыли. Константин, здорово, Максим, привет. Чем мы будем сегодня раскатывать крылья? Черенок от лопаты потолще. Кинул уже сидушки, сейчас накинем руль, поднимем морду и покачаем рулем туда-сюда.
потому что этот стук, блядь, в колесе меня бесит уже. Реально очень. Не, вот без всяких шуток, там, без всяких, знаешь, прям, ну, сидишь удобно. Типа, вот у меня обычно как? Либо задница болтается, ну, потому что сильно широкий, либо плечи упираются. А тут и как бы задница поджата нормально. Ну, японские, потому что лысый охуел. Да я на самом деле думаю, что у них плюс-минус форма должна быть одинаковая, что Япония, что Китай, просто качество исполнения разное. И он еще очень легкий, килограмм 6 весит. Да, и ну это как раз связано с материалами. Ну и как бы помимо всего прочего, это долговечнее гораздо. Блин, ну Жигули, конечно, но в целом... Ну не, я поближе сел. И ну, повыше вот в любом случае. Нет, вот повыше нет, поближе, да. Ну скажи кайф. Ну не сильно низко, я прям как будто вот... Ну, ладно, сам ковш удобно? Ну да, в целом нихуя. Жопа не болтается? Кайф. И, короче, оно не сдавливает сильно. Да. Потому что есть... То есть есть ноги, куда раз. Да, есть конченые сидухи, где ты все сел и типа ты максимально прижат. Тут прям... Ну, руль, кстати, у меня такой же стоял в чайнике, только он был чуть-чуть поменьше, то есть он где-то вот такого диаметра был. Это Нарди. Италия. Хороший руль. Вот эти вот все... Вот, опять же, мне далеко. Ну, мне тоже далеко, я сейчас тянулся. Да. Ну, Кирюха, он поздоровее нас будет. Ну да, он-то там вот так вот сел, такой, да мне тоже комфортно, в принципе, как бы, мне-то, в принципе, удобно. Крути еще. Че? Крути. А этот звук — это пружинки. Движение вниз. Привычка джиги подгазовывать. Шути. Лево, право, лево, право. Давай еще! И обратно! Блин, кроме ступичного подшипника это больше ничего быть не может. Так, дальше у нас на повестке дня поставить крылья и уничтожить их нахер. Это медалистовские крылья? Они Нет, как... чемпионские, блядь. А как они с этими, с фарами нормально? Отлично. Понял. То есть у них различия только по бамперам и по капоту. Бампер, капот, фары и усилитель бампера. И все, больше нету, да? Абсолютно верно. Будем знать. Блин, надо тоже быстросъемов себе наделать всяких, вот на бампер, например, чтобы там болты эти дебильные не Да использовать. бампер он на стяжке кинул и все. Стяжки must have. Ох, если в этом влоге, Все понял. в этой серии влога Да я понял. не будет мемов про Лысого. Но эти вещи не моего. Да, получается. Потому что, давай, не подведелась. Никогда того урод ебал бы. Я вашу, бля, рот ебал, бля, сука, бля.
снимаешь? Да. Вокруг гаража, да. Так, возможная причина – не затянутая проставка. Сейчас ее подтянули и тестировать выезжает. А я, кстати, мамкин дрифтер, если что, это Костян Журавлев. Подписывайтесь на нас, тут наши инстаграмы сейчас будут. Вот, я приехал на вот этом микроавтобусе, это моя техничка. Я тебе объясню. Кирилл, ты все равно это посмотришь. Он так раньше не ехал. То есть он сейчас хорошо прям валит. Ну вот электрика. Насколько решает, прикинь. Ну чё, Кирюх? Да. Проставка, да, была? Вот, ребята, будьте внимательны и всегда проверяйте все узлы. Мы сейчас перетрясли всю переднюю подвеску по левой стороне. А беда заключалась в другом, в проставке. И, кстати, много таких случаев, когда аварии, там какие-то поломки серьезные, крупные случаются из-за того, что просто не дотянули проставку. Поэтому всегда внимательно подходите к таким важным узлам автомобиля. Короткий и продуктивный вечер. Очень рад, что нашли проблему со стуком в колесе. Как я про эту проставку забыл, я вот вообще ума не приложу. Накинули бампер. Также его на стяжки посадили. Висит он нормально. Ну а сейчас уже, наконец-таки, напрямую переносимся к тестам. У вас наверняка возникают вопросы, где это я сейчас был, почему нету тестов Лауреля. В общем, на днях я ездил на Лауреле в город, чисто прокатиться. И на обратном пути у меня появились какие-то непонятные звуки из-под мотора в районе 4-5 горшка. Такие стуки. При нормальных оборотах ровных их нету. При выжатом сцеплении их нету, при езде их нету. Они только на холостых оборотах, и то такой волной, короче. Было два варианта, либо это вкладыш, либо это выжимной подшипник. В итоге это оказался коленвал. Коленвал имеет радиальный люфт, то есть он ходит по блоку вперед-назад, и у него он совсем маленький, там буквально незаметный, но он заметный как бы, вот, но он очень маленький, прям миниатюрный. Это говорит о том, что полукольца, которые у нас на коленвале, они заканчиваются. А когда выжимаю сцепление, то есть маховик прижимается, и этот звук проходит, потому что люфт у маховика пропадает. Пока Лаурель стоит в гараже, через неделю я его загоняю. Мы снимаем поддон, снимаем коленвал, смотрим на него, в каком он состоянии. В связи с этим принимаем какие-то решения, там точить, полировать его. В всяком случае его надо будет точить, я так думаю. Покупаем новые вкладыши, все
подкидываем. Ой, блядь. Сезон уже почти под конец подходит, а я еще даже ни разу не катнул. Что там еще под запас мой РБ? Вскрытие, как говорится, покажет. А тесты Лауреля будут через серию, потому что следующая серия это будет ремонт мотора. Диагностика коленвала, блять, ёбаный. Ёб твою мать, коленвал. Поживем, увидим. Не переключайтесь. Я так просто не брошу это все. Я добьюсь того, чего я хочу, блять. И в этом сезоне я, сука, навалю, блять. Отвечаю на. Вот такая разнообразная серия подошла к концу. Спасибо, что вы ее посмотрели до конца. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем надежных моторов, целых вкладышей, коленвалов без люфтов. И чтобы вы кайфовали от процесса, который вы делаете. Каждый занят там абсолютно своим делом. Главное, кайфуйте от того, что вы делаете. Все. Всем спасибо и всем пока.